10 тысяч долларов человек заплатил, чтобы его любимый диван перевезли с одного, допустим, с Украины в Германию. Десять тысяч долларов, это же вообще 000, не выгодно. У человека есть, и не всегда же должно, не, не всегда же выгода выгода, иногда же э, любовь, да, то есть как бы какие-то там ценные, особо ценные вещи, которые, mm -hmm. например, фотографии, то есть это как бы ну они же не, не имеют ценности, никакой кроме как э, семейной религии, да, то есть как oh. бы они как бы тоже там передают такие там. И через да, вас да, можно можно передать. Можно передать много чего через нас и в Грузию, и в Турцию и в любую сторону. Хорошо. Европы. А как в каких городах у вас есть филиалы? У нас есть в Украине, в Киеве, в Днепре, в Харькове, в Одессе есть офисы, есть представительство в Болгарии, в Варне, есть в Батуме, есть в Белисе. Наши сотрудники постоянно есть. подстудор это тоже наш человек, который принимает посылки, рассылает дальше. Хорошо, в если я проживаю, допустим, в маленьком городе и там нет вашего филиала, как мне в с вами... В маленьком городе какой страны? допустим, город Желтой Воды, Днепропетровская область. Отправить на новой почту. Все, что сегодня у нас, завтра выезжает а каждый день. Мы отправляем посылки каждый день моментально, быстро. Мы получаем, оцениваем, высылаем реквизиты для оплаты. Вы оплачиваете, оно едет. После того, как выехало, мы даем фотографию самой посылки получателю, фотографии автобуса, который везет номер телефона водителя, локацию, ориентировочное время прибытия. Как с вами связаться? По телефону, который указан в шапке профиля или на любой мессенджер.